Башкортостан принял гостей из регионов Российской Федерации, Республики Бурятия и Республики Татарстан, из Самарской, Кемеровской, Челябинской, Владимирской, Свердловской областей, Пермского края. Современную хореографию Республики Башкортостан представили коллективы из городов Благовещенск, Бирск, Нефтекамск, Стерлитамак, Октябрьский, Учулы, конечно же, город Уфа и Стерлитамакского и Кармаскалинского района. Ваши аплодисменты всем, кто принял участие в нашем конкурсе. В течение 3 дней участники фестиваля соревновались в 2 номинациях. Эстрадный и современный танец. Получили бесценные уроки в мастер-классах известных педагогов страны. Во время фестивального марафона жюри было просмотрено 90 танцевальных номеров. Всего на фестивальной сцене выступило более 400 участников. Дружбы между коллективами, городами, а присуждаемые компетентным жюри награды по праву достанутся самым талантливым. Желаю вам успехов, благополучия, здоровья, новых творческих достижений, интересных встреч и незабываемых впечатлений. С праздником, дорогие друзья!
хореографии «Уличная жизнь», руководитель Сергей Ковлевский, город Стерлитамак. Лауреаты третьей степени в номинации «Эстрадный танец» в возрастной категории от 14 до 16 стали Народный хореографический театр студии «Солнышко», город Стерлитамак. Руководители Роберт и Гузель Ишмаковы. Кроме этого, они получают приглашение на международный конкурс фестиваля хореографического искусства «Роза обзора» в граде Обзор в Болгарию, друзья. А также лауреатами третьей степени становится ансамбль эстрадного и современного танца «Образ», село Актаныш, Республика Татарстан. Руководитель Ниссо Романова. Ребят, вы тоже приглашаетесь и получаете сертификат на поездку в Болгарию. Браво! Становится, внимание, приготовили руки, хореографическая студия «Дети Магнитки», город Магнитогорск. Руководитель Светлана Попова. Прошу вас. Весь коллектив сейчас сидит на балконе. Весь зал приветствует вас, ребят. Кроме диплома, кроме статуэтки, друзья, получают сертификат на всероссийскую детскую творческую смену «Школа танцевальной